порвался. А зачем вообще на пары поделить? Шум. Есть пара. И есть духовник, да, при этом. Зачем на пары? Может, для того, чтобы разделить эту всю работу на двое, чтобы было легче. Или наоборот, чтобы на кого-то скинуть, если что-то не получилось. Да. Это что, просто под лицо воспитывать? Да. Для безопасности, возможно, потому что есть... Нет, безопасность, там это все закрыто, все безопасности, все, никаких нет, проблем нет. нет. А? Ну, не чтобы если один допустим убил, то второй прикрывал. И если длительное задание, то чтобы они менялись там дежурство. Нет, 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 задание одинаково. Сейчас так. Может, чтобы они соревновались, да? Чтобы они соревновались. Про соревнования будет идти... Дальше, но нет. Но обратите внимание. Итак, Чуть-чуть поток то дальше. Итак, мы в паре с Владимиром Николаевичем. И есть Ивановна. И мы обязаны перейти и приходить к ней. Я об этом рассказывать вообще, как себя ведет Владимир Николаевич. Не обсуждает ли он каких-то вещей ненужных. Как он настроен вообще? Какие поступки совершает ну, грешный человек, понятно. Но при этом я знаю, что через два часа придет он и будет рассказывать все обо мне. Зачем это Петрушка сделана? Они проверяют доверие одного человека к другому. И как бы, если... ну, с одной стороны, да. С одной стороны, контроль. Но это ведь привычка... Если бы они как бы, были еще, сознавали, как бы им ну, а много... я, я сознаю. Я ну, с Ильем очень много осознаю. А не мне не... нужно прийти и рассказать о нем. Как мне сделать так? Я что хочу? Закладывать его. О а поведение мне у него некоторые нравится. А я сейчас начал, вынужден, вынужден пойти к Людмиле Ивановне, да, и сказать о том, что вот, ну, не совсем это получается, ты на меня не сердись. Это уже, наверное, признаки самого вот этого братства, они навязывают. Ребята, ну понятно. Что? через вы... себя перестать. Чтобы, чтобы, учить их выполнять приказы, прежде всего. Какие приказы? Ну, рассказать про человека. Какая тема нашего урока я этого в года? Какая Нет, тема урока всего года. Ну, а вы поняли, какой мощный заряд на рефлексию, да, здесь? Я должен сказать так, чтобы А. Не заложить его Б. А если он заложит меня, немножко заложить В. Сказать начальству так, чтобы с одной стороны было понятно, что я преданный человек, а с другой стороны, что я не наушник, я не падаю, я просто в интересах дела говорю то-то тот, и то -то. Это я держу в сознании его, как он ко мне изменится, Лилу как она изменится. Это потрясающая школа рефлексии. С одной стороны, шпионаж, а с другой стороны, будьте любезны. Система отличия. Особое место в классе. Лучше. Почетное звание, имена греческих и римских героев. Ты будешь архивом, ты будешь Аполлоном. Наказание. Колпак со следными ушами, прозвище. Скамья позора, там нарисованы имена всех, чтобы в истории был очень сволочью, дураком и подумал. Да, очень интересно. Классы были разделены на партии, во главе которых стояли старши. Руководители ежемесячно баллотировались, переизбирались. А зачем ежемесячно? Мы ну, назначили старосту, выбрали да? Возможно, получать опыт, чтобы каждый почувствовал, как это будет, какой то труд. Наверное, раз чтобы менялись эти лидеры получали больше опыта, да? Чтобы сильно долго не заставились начальники, а то у них может появиться так называемая звездная болезнь, они могут считать себя выше всех и зазнаться да. сильнее. Для того, чтобы понимал, что твое поднятие в этом мире временно, любые твои достижения временные. ты Божий слуга и живи по-божьему получается, что если, может быть, там в группе тех людей, которых не избрали, появился человек, который управляет, ну, начал как бы управлять, а тут уже того никто не слушает. Получается, каждый месяц переизбирают, все нового поставят. Понятно. То есть в классе начинается интрига, самое главное для иезуита. Научиться подставлять, уходить от подставы, выяснять и так далее. Три А вот интересно, требования к ученикам, придерживаться определенных интонаций, жестов и мимики. Почему все должны быть одинаковые интонации, одинаковые жесты и одинаковая мимика? И учителей, и учеников. Есть интонации, жесты и мимики, которые помогают переводить кого-то? Ну, помогает. Но смотри, есть стандартная линия. Вот. мы говорим, все улыбаемся одинаково одинаково начинаем речь, одинаково обращаемся к друг другу, одинаково строим свою речь. Потому что это как-то действует на психику человека. И это, это более хочется выгодить. Первая подсказка. Некоторое выравнивание психики, да, по этому поводу. Все равны. Они все равны, вот будьте любезны равны. Не только в костюме, но и в улыбке, в слове и так далее. Еще. Еще ж, э, вы говорили, что это школа спецназа была. Они хотели сделать всех одинаковых, что все были хороши одинаково. Вот, э, э, вот как клоны, можно почти сказать. Чтобы все были одинаково, одинаково. Не было выше, все хороши. Первое. Кто выше, кто ниже, не имеет значения. Я же палка в руках старца, я живой труп. Какая вы, кто выше, ниже. Дальше. Чтобы они были один организм, народ, который разбирается все. Блин, еще. Девчонки, если что, застыли. Я знаю, что застыли. Вам же в мышлении прорываться не очень, вы так все понимаете. А женщин не было в этих колледжах. Спокойно. А вот интересный вопрос, а почему не было женщин? Затать, или Потому раз, что бы. все думают, что женщина должна быть создана, чтобы готовить, убивать и растить. Чтобы... Ну пойми, а и если бы мне нужно было подготовить фрейлину, езуитку, которая попадет к королю или королеве и так далее? Ну, нет. Кстати, женщины, э, э, больше использовали, чем мужчин. Например, когда война была, и женщина, женщина больше, ну, больше <плес> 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 А вообще как вы думаете, почему... Почему... Это была секретная Скажите, будь Почему в Царской России были институты благородных девиц? Гимназии отдельные, гимназии для мужчин, а дамы? Будущее вынесло благородных девиц. Я считаю, что раньше стали э, очень низким существом, то, что она... Взбирал дочь... герцога, дочь-короля. Дочь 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 дочь, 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 дочь не пробьетесь. И потом Так. Я, если осмотреть тему времени, то фигура да, в римского католицизма есть диплом у тебя же женщина для... Женщин, для, ну, для, для... Тогда дай Бог, дай Бог повоспитать женщин, которые будут нести культ Девы Марии и так далее. А почему не брались? Потому ну, что они расплял. А? Нет, потому что... Ну, а может, да. ну например, вот говорит на Святой Марии, может, женщин ставились как наоборот. Что их нужно как-то... Да нет. Ежи они... <свят> идут свет, а там есть мужчины, женщины, дамы и так далее. А почему мужчины? А потому что, получается, они должны быть ничего не думать, у них в башке только была должна быть вера. А если там женщина, опа, надо... Да. <свят> замечание так, не, такое же глупое. А там дальше немножко мы поговорим о том, что это Ответ простой. Женское мышление устроено по другому принципе. И поэтому вставлять женщину в эту систему, девушку, шпионажа, понимания, доносов и так далее, ну, какие-то сплетницы могут быть. А сделать из этого конструкцию деятельности, у женщин другого типа мышления. Это не говорит, что они хуже и так далее. Они просто другие. И поэтому там, где речь о тайном ордене, о сговоре, о дисциплине и так далее, там лучше обойтись без прекрасного пола. Но ответ мы не получили. Но ответ мы не получили. Звичайно, це були в яких ми бажали створити умови ну хоча б для критичного розуміння і деякої комунікації. Ми вважаємо, що критичне розуміння це перший крок до критичного мислення. І саме так ми будемо крокувати. Побачимо, як буде.